Ну так уже смеркалось. Ну, должны заметить будет, что распредвал не крутится. Срываем бошку. Ну, то ли шестеренка сорвала, потому что цепь он крутится. Вообще от руки прям легко. Сейчас кинем и посмотрим. Герметик, походу, стоит сейчас. Так, ну котел и поршень. Масло откуда-то потекло. Ну, тут, кстати, относительно все неплохо с поршневой. Дело как в коленвале. Я изначально предположил этот вариант, что тут дело в коленвале. Хотя то ли цепь с шлицов слетела, не пойму, она между двумя. Может, тут вообще ничего серьезного. Попробуем поправить цепь. Слетит ли она опять? В таком хомуте. Ну, сейчас по-хорошему его надо располовинить. Вот эту всю грязь, конечно, вымыть. Посмотреть в своем блоке. Грязи тут достаточно совсем. Ну и все отмыть это дело. Ну, как будто маслосъемные колпачки не работают. Так, ну, чуть-чуть отодрал тут этого. Тут герметик. Я ставить герметик не буду, тут так не пожалел. Ну, тут сорван болт верхний вот этот. Тоже будем думать что-то. Так. Сейчас. Ну, блин. Есть еще новые колечки, сейчас хочу померить. Вот. Потому что поршень в масле, либо маслосъемные колпачки, все-таки он говорил, что протирал. И по словам его, он на нем поездил. Но слетела цепь с коленвала. Вот сейчас одел, то есть все сейчас крутится. Все. Слетит ли она опять? Если там было все правильно сделано у них, там грязь какая. То есть, по то, что много объявлений висит, 150 кубов на полтинник, ну, если другой двигатель, конечно. В этом двигателе сюда 150 нельзя поставить. Вот, внутренняя 55. То есть тут можно еще чуть больше поставить, вот тут есть место. Ну, типа 70 кубов можно поставить, а вот 150 кубов. То есть тут никак не влезет сюда эта башка. Котел этот. Тут тоненький он этот. Поэтому это у 150 кубовых крепление другое. У полтинников снизу крепление, а у 150 кубовых верхнее крепление. Хотя 139 двигатель. Вот он 139, если видно. Такой двигатель, короче. Ну, тут я еще ничего не скрывал, потому что страшно. Без керхера это все. Так, зазор вообще бомбовский. То есть поршневая нормально. Короче, у меня возникают несколько вопросов к владельцу. Собрал он неплохо. И единственное, он сказал, что менял поршневую, не снимая двигатель. Вот чем это чревато. Но если он отъехал от гаража и сразу сломался, вот тогда, да, похоже, что плохо отдел цепь. Ну, он типа скочил и не получилось, короче. Но если он на нем поездил какое-то время, то... Вот, давайте посмотрим, как тут у нас на спидометре. 644,20. То есть, ну, в любом случае, сейчас надо попробовать собрать его, перебрать только стартер и систему вариатора, все. Помыть после, все хорошенько. И уже после этого пробовать заводить. Ну и остается вот то, что тут нагар масляный. Сейчас залью сюда. Что-нибудь посмотрим, уходит, нет. Маслосъемная. Ну, сейчас кольца сниму все. Продую, еще уронил поршень. Придется снять все колечки. Так, ну тут что-то почистил. Сейчас надо залить. Он заметил. Прокладка стоит. Может, подсасывала воздух, она как-то такая
Надо новую, короче, новую прокладку, новую ГБЦ прокладку. Это нормально, это я менять не буду. И сейчас со шпилькой надо подумать, потому что на герметике сажать не хочу. Чтобы масло не текло. Тут видно вот потеки какие-то, конечно, масляные. И это я еще не скрывал, не стартер, надо стартер перебрать. Ну что там журчит так. Металл по металлу, очень приятный звук. Ну, половинить мне не очень хочется его. Так, может, его туда залить обезжирки и посмотреть. Ну, сначала надо собрать, конечно, его. Блин, нет у меня кирхера, очень жаль. Так, снял крышку. И что-то тут как будто масло какое-то, слишком влажно. Как будто от масла. Тут все сыро. Что это такое? Камни какие-то. Тоже надо тут все. Или нет? Какая-то кривая шестерня. Так, сейчас разберу, наверное, это все. Так, буду снимать. История на ночь. Антуан де Сент-Экзюпери. Фрагмент из романа «Планета людей». Каким съемником? Владимир Левашов. Позже ты нам рассказал, как все это случилось. Это снял уже. Ролики, ну, чуть-чуть там поднято. Ну, вот тут видно есть, короче. Точка. Ну, то есть по-хорошему их поменять. Так, выработки на самом шкиву. Мотор работает. И все равно провал. Ну, вот видно, почти работает по максимуму. Есть какие-то спор какой-то такой. Так, ну сейчас снимем эту шкуру. И буду половинить все-таки, походу, его. Посмотреть на съемку. Так, ну с небольшим усилием снялось. Довольно-таки просто. Это тоже такое себе зрелище. Так, болтик на место поставил. Так, что-то у меня это... То есть его надо разбирать тоже, мазать. Но звук не очень хороший. Так. Ну, тут как это все выглядит. Заржавело, блин. Ну да, тут, конечно, все надо мыть. Я по-другому, блин, не могу, к сожалению. Или к счастью. Тут я показывал на улице. Потому что, почему я его хочу половинить? Потому что масло, как я увидел, была стружка, а стружка, походу, из-за того, что болт не сквозной. Вот отвертку, если берем, все, она проваливается с этой стороны. А вот отсюда, походу. А вот она сорвана, почему. Ага. Значит, надо что-то думать. Так. Может, и не буду половинить. Сейчас я туда залью. Думал, туда, короче, ходит. Единственное, на шестеренку надо смотреть. И тут. Так вроде там все чистенько. Это был как внезапный нокаут, когда боксер утратил волю к борьбе и равнодушен к счету секунд, что звучит где-то далеко, в чужом мире. Ну, я туда старался, ничего, не должен был попасть. Сейчас прикрою тряпочкой, но по-хорошему опилки там были, либо это от поршня, пыль такая. Но было бы неплохо открыть и все помыть уже. Но прежде чем его расплавить, надо вот эту грязь все сбить с движка. Она тут совсем уж все не совсем чисто. Так он выглядит, двигатель. Так, ладно. Надо замочить этот болтик. Смотри, колодки задние. Так, снял, короче. Открутил, точнее, гайку. Что было телефон? Тут какие-то непонятные. То есть я там стояла, а это маленькая отсюда, снаружи. Так, он залил пока. Правда, залил солярочки. Так, сейчас сниму. Короче, прежде чем снять, надо спустить колесо, иначе вот этот кронштейн мешает. Так, колодки тут отличные. Износ. Ну, почти его нету даже. Единственное, да, надо все это. Они такие. Он даже не возвращается. Помазать этот шток, запомнить, как он стоит, поставить риску относительно. А может чуть-чуть даже убавить его, потому что тут он почти упирался в диск. Но это чуть позже. Так вот тут такое зрелище не очень приятное.
Фотожурнал «Росло». Так, снял Естественно, между ними началась конкуренция и погоня за читателем. Для этого сцепление. придумали разные приемы. Вот просто думаю, как, например, отсюда вряд ли «Синем текло. журнале» на лучшую гримасу. Тут у нас Далее, прокладка в идет. этом конкурсе Но масло не можно смотрел получить еще тут. премию. Желающих То есть у нас два варианта, откуда нашлось лились много. подсадника, масло течет. Фотографии гримас печатались в «Синем журнале» из номера в номер. Тираж журнала такая сразу сырость. поднялся. Но конкурс не мог длиться долго. Пора было давать по нему первую премию и выдумывать какое-нибудь другое, столь же сногсшибательное рекламное занятие. Я тут протер. Тогда в петербургских газетах появилось объявление о том, что каждого числа и месяца во время представления с дикими играми Сцепление нормальное. редактор «Синего журнала» Василий Александрович Регинин пойдет на один, без дрессировщиков и без оружия, в клетку с тигром, сядет за стол, где будет Солнышко. не спеша выпьет чашку. Так, кстати, ну вроде уменьшается тут. Ну, либо я разлил. При этом исключительное право Хотя оно тут мокрое. фотографий закреплено за «Синим журналом». В день встречи Регинина с тиграми Короче, зал поход текло. был набит людьми до самого купола. Наряды